И у нас самое время познакомиться с лучшим бомбардиром футбольного клуба «Крумкаши» на данный момент Александром Батищевым, который у нас сегодня в студии. Александр, добрый вечер. Здравствуйте, Николай. «Шахтер», поражение 0-2. Спасибо, что пришел. Не всегда футболисты после неудачных матчей заглядывают и общаются, и хотят общаться с журналистами. Тем не менее, это не провальный матч для вас был по игре. По счету, поражение. Но по игре вы смотрелись неплохо. Да, довольно-таки игра была неплохая, как бы обидно, конечно, что проиграли, но игра давалась, так что нам должны были набирать очки. Жаль, что, конечно, проиграли, потому что такие игры, я считаю, нельзя проигрывать, когда равная игра идет. Ну, опять же, на те же грабли наступаем, стандарты. В прошлый сезон пропускали много со стандартов, сейчас опять гол со стандарта. Ну, надо что-то делать, надо эту проблему решать, потому что разбираем соперника, все хорошо, но опять пропускаем. Так что я надеюсь, исправим эту ошибку в ближайшие матчи и, надеюсь, выиграем. «Шахтер» не пропускает в нашем чемпионате. Один матч только был против Батэ, один пропущен мяч. Тебе, как атакующему игроку, ты ощутил вот эту вот, скажем, дисциплинированность, да, в обороне соперника? Команда, да, очень дисциплинированная, тяжело ее вскрыть, как бы, потому что это показатель очень серьезный, что только один гол пропустили. Даже вот брать нашу игру, очень тяжело как бы скрывать их, потому что у них очень хорошо взаимодействуют защитники, перемещаются. Разбирали их, ну так и не нашли где-то ячеечку свою, чтобы вскрыть их. Давай поговорим о хорошем. Старт чемпионата, ты забил 3 мяча Днепру, Батэ, Нафтану. Хотя я посмотрел по статистике, не особо ты раньше отличался голами. В этот год какой-то особенный, что ли, в этом плане? Ну, можно сказать и так, родился третий ребенок, так что начал забивать 3 ребенка, 3 гола, как говорится. Нет, если честно, ничего особенного, просто очень сильно к этому стремлюсь, отрабатываю на тренировках, очень хочется забивать. Как бы никакого секрета, ничего нет, просто большое желание, наверное, вот наконец-то начал забивать голы. Потому что как бы уже прогнозы неутешительные были, что я не забивной, там говорят, парень без концовки, ну, доказал своей работой, что могу все-таки забивать. Тебе 25 лет? Да, Трое детей? да. Ну это же красота, мы тебя поздравляем, это очень здорово. Твоя жизнь отличается от, скажем, сверстников других футболистов в данном случае, да? Ну, думаю, да, потому что как бы больше внимания надо определять семье, так где-то не пойдешь уже с друзьями, так просто не погуляешь там в лишнее время. Но все равно как бы не вижу никакой проблемы, стараюсь все успевать с женой. У меня жена молодец, умничка, все успевает, я лишь только помогаю, как бы с детьми там немножко. А так как бы это того стоит, как говорится, дети это счастье, так что все нормально в этом плане. Вы уже сколько в Беларуси? В Треть- семье именно? Третий год. Как только война в Украине началась, переехал сюда, и здесь уже третий год. Мгм. Если вернуться к футболу, 25 лет это хороший возраст для того, чтобы ты мечтаешь, в общем, да, подняться на ступеньку выше, может быть, въехать в чемпионат, может быть, вернуться домой, я не знаю. Очень сильно, конечно, хочу как бы перешагнуть через себя, как говорится, подняться на ступеньку выше. Хочу, на данный момент такая цель у меня сейчас, это попасть в украинскую премьер-лигу, там заиграть. Был дебют у меня там неудачный, есть 3 матча, ну, этого мало, как говорится, хочется там не 1 год, там не 2 года, а хорошо себя там зарекомендовать, поиграть в украинской премьер-лиге. Так что на данный момент такая сейчас цель у меня. А что там сейчас происходит с футболом? Ну, футбол, конечно, там уровень упал немножко с этими всеми военными действиями, с тяжелой жизнью, которая сейчас на Украине происходит. Футбол падает, но все равно есть команды, такие как «Динамо», «Шахтер», которые до конца не дают упасть уровню. Так что, надеюсь, в ближайшем будущем все наладится и футбол выйдет как бы на прежний уровень. Ближайший тур совсем скоро, уже вот среди недели, у вас выезд в Жодино. Тяжело будет, опять же, ожидает матч, команда «Торпедо» тоже достаточно оборонительная. Очень хорошая, да, торпеда команда, как бы знаем, разбираем их. Просто что тяжело нам именно, что переход этот синтетики на натуральное поле дается нам тяжело. Ну, это как бы не отговорки, я думаю, что надо ехать и обыгрывать эту команду, потому что у нас все для этого есть, играем неплохо, новый тренер со своими взглядами, так что я думаю, разберем соперника, подготовимся, я думаю, должны обыграть. Поехали. Ну что ж, мы желаем вам удачи в Жодино, желаю тебе лично удачи по чемпионату, чтобы все получилось задуманное. Спасибо, что заглянул к нам в студию. Полузащитник футбольного клуба «Крумкаши» Александр Батищев был у нас в гостях. Спасибо.